Привітання надається директору табору вішу Олегу Миколайовичу. Дорогі хлопці, приветствую вас в детском оздоровителям лагере Жирець. Во-первых, хочу поблагодарить вас за то, что выбрали саме наш лагерь и приїхали сюди. Благодаря компании «Хмельницька Нерка. Благодаря вниманию. Генерального директора компании Александра Ленина, Министерство детского оздоровления. Здесь у нас созданы все условия для полноценного детского отдыха. Наряду с коллективом лагеря множество работников других подразделений компании на протяжении года работали над тем, чтобы сделать наш лагерь еще лучше, еще красивее. Мы продолжали улучшать материально-техническую на базу, продолжали совершенствовать, украшать нашу территорию. Много сделано, еще у нас впереди много планов. Вы видите, там внизу у нас начато строительство большого стадиона с искусственными посредственными беговыми дорожками, площадками спортивными. Так что, наверное, в следующем году мы увидите совсем обновленный лагерь. На этой смене у нас собрался замечательный педагогический коллектив, замечательные воспитатели, физкультурные работники, замечательный коллектив медицинских работников. С их помощью у вас появляется прекрасная возможность развить свои таланты, найти, узнать что-то новое, отдохнуть физически и оздоровиться. От того, какая, какой будет эта смена, многое зависит от вас. Я хочу чтобы это, пожелать вам, чтобы вы настроились на отдых, оставили в стороне ссоры, конфликты и настроились на позитив, на активный отдых, на хорошее настроение, на дружелюбие. Я еще раз. Призываю вас бережно относиться к окружающей природе, бережно относиться к окружающему вас имуществу и самое главное бережно относиться к окружающим вас и детям и воспитателям. Я поздравляю вас с открытием нашей третьей смены, желаю вам здоровья, ярких впечатлений и новых друзей. Добрых уроков. Щла улюблена пора, Це річка, сонечко яскраве, дзвінка весела дітвора. Приболовлі й купання і прогулянки догаю, гра від ранку до смеркання, літо я тебе вітаю. Будуть тут лише розваги, всі проблеми пропадуть, будуть ігри і забави, свято танці і пісні. Відпочинемо на славу, загатуємося всі! Зустрічайте соця ясний усміх, водограємо радісних пісень, і хай буде щастя буде успіх у джерельці кожен час і день. На цьому урочиста лінійка, присвячена відкриттю третьої табірної зміни, завершена. Під державний Украины України струнко. загони вільно, кроком руш. Idemo i sami sebi po oblobu.